Всем привет, и мы на канале Святик Кайс. Ну и сейчас я покажу костер, который мы распалили. Ну и вот такой костер мы распалили всем. А подожди, не всем, даже всем. Давайте еще покажу, как я сейчас буду ехать на самокате. Мы сейчас на природе, где тут есть место, где покататься. Ну, вот самокаты такие огромные колеса, что могут даже по траве кататься. И оно удобно. Ладно, всем удачи, всем. Вот такой костер.